Итак, ребят, снова вас приветствую, рад приветствовать. Значит, купил фильтр для пылесоса Samsung. Вот. Ну, доставка, правда, дороговата была, вот, но можно было поискать, подешевить. Вот, она, в принципе, так сейчас и стоит. Ну, блин, фильтр стоит, честно, сам, вот видите, 632, а доставка чуть не в половину, ну, 450. Вот, взял, но, он шла не только вот эта вот кассета сама, вот с ручкой, вот видите, да, но и внутри, как говорится, шел вот этот сам фильтр. То есть, вот он, видите, новый в сборе. То есть это как бы все-таки, если фильтр обратно отдельно брать, вот, он как бы стоит, ну, тоже каких-то денег, как бы, помимо кассеты. То есть, вот они там, видите, вставки, там двойные, 419, 319, то есть, в принципе-то да. Но, ребята, мне нужна была вот эта кассета. Что именно в этой кассете ломается, я не знаю, никого, может, не ломалось, вот она резинка здесь, да, а именно вот здесь вот. Вот эта перекладина или какая-то из этих, значит, она у меня сломалась, и этот фильтр вдавливался туда, то есть вниз проваливался, потому что не держал укрепления вот это вот, соответственно. А чем я это сделал? Я не знаю, можно было, в принципе, поклеить, что-то придумать, но я не знаю, я ничего не придумал и потерял этот кусочек. Но я вам скажу,